14 июля 1992 год. Ввод миротворческих сил на территорию Южной Осетии. Граждане республики хорошо помнят события жаркого июльского дня. Тогда на истерзанной осетинской земле воцарился долгожданный мир. С 23 ноября 1989 года Грузия не оставляла попыток сломить волю народа Южной Осетии. Обстрелы не прекращались, как и блокада Цхинвала и нападения на мирных жителей сел. В том же страшном 1992 году произошла Зарская трагедия. В этот период принимались важнейшие исторические решения. 29 мая Верховный Совет народных депутатов Южной Осетии принял акт о провозглашении независимости. Тем временем защитники Отечества продолжали удерживать врага. Беспримерное мужество осетинских ребят, сила духа всего народа, а также уверенные дипломатические решения руководства Республики Южная Осетия привели к подписанию Сочинских соглашений о принципах урегулирования грузино-осетинского конфликта. Тогда и было принято решение о вводе миротворческих сил на территорию Южной Осетии. Позже этот формат назовут самой успешной миротворческой миссией в зонах конфликтов. На Западе картина взаимоотношений между Южной Осетией и Грузией воспринимается только с 2008 года. Но это все же не так. До 2008 года был еще и 2004 год был, и 93-й, 92-й, и 90-й год, и начало, и конец 80-х. А это как-то уходит в сторону совершенно. Если начало 90-х годов надо было навести, чтобы здесь в Южной Осетии был мир, я думаю, миротворцы с этим справились. Также в рамках Сочинского договора был создан отдельный батальон миротворцев, благодаря чему десятки осетинских ребят получили работу, зарплату, возможность прокормить свои семьи. Сохранить мир было очень сложной задачей, однако миротворческий контингент долгие годы сдерживал грузинскую сторону от возобновления боевых действий. Что батальон пройдет, встанет батальон, район нашего батальона миротворчества, да, и будет там находиться, обеспечивая нормальную работу. Периодически наращиваю усилия только на постах и контролирую зону безопасности. Как и 15 лет. Если здравый смысл сегодня победит, будут продолжать цвести, выращиваться фрукты и овощи, будут жить люди не хуже, чем 15 лет. Ни одного выстрела не произойдет. И ни одна незаконная группировка, вооруженная или невооруженная, ни с той, ни с другой стороны на территории зоны безопасности действовать не будет. Народ республики благодарен воинам-миротворцам, которые принесли мир и в тяжелых условиях всегда проявляли непоколебимую решительность и профессионализм. Оксана Джиоева, Фатима Кумаритова, ГТРК ИР, информационный выпуск «Сегодня».